Доброго ранку всім, хто зустрічає день новий разом з нами сьогодні. За вікнами середа, 20 червня, і як завжди, у цій порі ми звикли знайомити вас шановні, з цікавими та шанованими людьми. І сьогодні до студії рано вранці ми запросили ведучу та танцівницю стилю трайбл в Україні Токарову Марію. Доброго ранку вам, доброго ранку, пані Марія. Давайте одразу пояснимо нашим телеглядачам, що то за культура така трайбл, звідки вона? Трайбл ⁇ это э, синтезированная культура, пришла к нам из Америки, за, за что мы очень благодарны. Э -э объединяет очень много стилей, направлений, возможностей творческого развития. Абсолютно неважно ваша комплекция, возраст и предпочтения музы... как музыкальные, так и танцевальные. То есть можно объединять все совсем, только это нужно, ну, стоит делать грамотно. Вы ви говорите, вы выникла нещодавно. Как вы думаете, чему саме она выникла? Завдяки чему? Это такая необходимость реалий дня? Трайбл возник в Америке более 30 лет назад. Угу. Я так думаю, что в принципе американцы народ, который любит экспериментировать, поэтому угу. люди которые приезжали, собирались вместе на какие-то фестивали мероприятия, перенимали друг у друга опыт, что-то кому-то понравилось, что-то с чем-то сложили, совместили и получилась такая замечательная вещь, как трайбл-стиль. В Украине как давно? В Украине нам трайбл пришел где-то около 6-7 лет назад. Uh -huh. И уже сдобу популярность, певно? Да, да. А завдяка в чему? Во-первых, это новый, интересный uh -huh. стиль, не ограничивающий в фольклорных направлениях, например, как Довольно популярный тоже в Украине стиль белиданс данс танец живота, uh -huh. где нужно изучать культуру очень глубоко. Много вещей, которые стоит вникать, углубляться в арабскую культуру, так как это их национальный танец. Uh -huh. Трайбл же позволяет настолько сильно не углубляться, так как он сам по себе... Це більше все таки фізичні вправи, фізичне навантаження? Mm, Ні, ви знаєте, це скоріше состояние душі, тіла. Ви можете танцювати, практично сидя, лежа, стоя. Чим особливість цього танцю, це ми ви кажете, можна танцювати сидячи. Яким чином і що це дасть? Uh, ви можете. Если сидя танцевать включаете музыку, которая вам нравится, даже если она не динамичная, музыка, которая вас не сподвигает встать, побежать, попрыгать, поприседать, потанцевать, сидя на, на месте, вы можете танцевать верхней частью корпуса. Просто идти за музыкой. Тебе нужно учиться у профессионала, или в принципе можно э, само само научиться, например, потом уже интернету. Все ж таки, наверное, можно, есть, есть очень много мастер-классов в, в интернете, можно, но желательно, конечно, не повторять ошибок, которые мы в свое время совершали, когда изучали по видео, потому что преподавателей не было. Вот и так как сейчас есть возможность пойти к грамотным преподавателям, лучше походить, спросить, посоветоваться, всегда поможем, подскажем. Танец трайбл – это танок лишь для женок? Танцуют мужчины. Главное здесь не переборщить uh -huh. с женской энергией, с женскими движениями. И очень важна манера и подача на сцене. Это человек, То есть главное, требует, да, очень-очень осторожны, потому что все-таки, если называть полностью стиль, да, он называется tribal belly dance. То есть основа, техническая основа все-таки из belly dance, танца, танца живота, она пришла. Поэтому если мужчина будет совмещать і танцювати трайбл, може быть, стоит повчити фольклорний стиль, наприклад, Египта. Например. Марія, що допомагає трайбл? Чому він в чому він гарний? Це допомога схуднути чи налагодити якось свій духовний стан моральний. Трайбл uh, все розвиваючи. Ми починаємо від мишечного тонусу. от гибкости суставов, заканчивая внешним видом, развитием вкуса, музыкальности, учим своих учеников делать макияж, прически, подбирать костюмы, потому что костюм это эксклюзивный вообще Интересно, а чем можно заниматься в э, трибал, танцевать без такого костюма? Это обовязковый атрибут. Например, э, есть два стиля. American Tribal Style – это групповая импровизация, собственно, в костюме. Для этого стиля я сижу. Это э, забрендированный, потенцированный стиль. Его придумала Каролина Нерикио, группа mm -hmm. FHN's Belly Dance. То есть мы изучаем то, как она это сделала. Если вы придумываете свои движения и можете презентовать, оно будет ложиться в то, что вы, в концепцию того, что она придумала, возможно, ваше движение ляжет в основу в концепцию и развития дальше, чтобы АТС не стоял на месте. Якщо брати у сукупності одне повне заняття, так? то як би ви його розбили по поличках? Наприклад, ну, як зазвичай ми звикли, спочатку ми там да, всі, всі м'язи у нас розігрілися, далі ми починаємо активно займатися, фізичне навантаження, там, якщо треба, це степи, якщо треба, це бодібари, потім розслаблення і розтяжка. То як у вас? Давайте так, щоб було зрозуміло. Это основной грамотный принцип ведения тренировки. Мы еще добавляем в начале каждой тренировочки, мы добавляем настрой. Mm -hmm. Люди приходят с работы, они загружены своими проблемами, поэтому, как говорится, своих тараканов мы оставляем за дверью. Нам надо настроиться на танец, на позитив, подарить друг другу Приятные ощущения от взаимодействия и работы с друг с другом, потому что вы все равно работаете в коллективе. Даже если вы приходите один, с вами работает преподаватель, это уже коллектив. Поэтому стараемся свой негатив оставить за дверью, получить позитивные эмоции. Для этого существует настрой. А дальше, как в обычной тренировке, от растяжки, разминки. У кого танця. немає часу, наприклад, да, ходити на ці ж тренування і хто хоче вдома самотужки, як ви кажете, навіть перед екраном телевізора. Можливо, ви покажете там одне, два, буквально дві вправи, які можна робити вдома, сидячи. Бо в нас Сидя. Студії, студія, мабуть, не дозволить Хорошо. те, щоб ми з вами тут танцювали. Uh, Саме елементарне, що вам допоможе при сидячій роботі? Uh -huh. Очень полезно. Uh, Проблем, большинство проблем, которые, с которыми мы сталкиваемся, приходя и с работы домой, это сгорбленный корпус. От этого начинаются все проблемы, ну большинство. Uh -huh. Легкие плохо дышат, диафрагма зажатая, наши зажатые плечи сутулость и неуверенность отсюда в себе. Поэтому постарайтесь вытянуться э, вверх макушечкой к потолочку, uh -huh. получить э, от окружающей среды найдите что-то то, что вам нравится, то, что вас впечатляет, то, что вас вдохновляет. Это может быть предмет, вещь. Посмотрели на уличку, солнышко засияло. какие-то предмет на счет. Треба дивитись, правильно? Если вам он нужен, ага. если вам он нужен для вдохновения, получить. Ого, а фантазия, в принципе, да, то, да можно. И да, абсолютно. Поэтому мы тянемся полностью корпусом головой к солнышку расправляем плечики поднимаем грудную клеточку делаем глубокий вдох выдох не зажимаем шею и лопаточки и сидим ровно чтобы вам э, укрепить спинку э, можно делать элементарные наклоны ваш таз остается на стуле Желательно его не отрывать и не перекатываться, поэтому можно аккуратненько наклоняться. Mm -hmm. Да. Укрепляется ваш мышечный пресс и корсет спины. Элементарные вещи: грудную клетку выше, грудную клетку ниже. То есть выше, ниже. Ваш пресс, ваша спиночка. Плечики назад. Плечики вперед. Ручки подтянуть. Хорошенько растянуть. Сановни робимо, давайте же, ранково, ранковый час, растянуть. можно сработать гимнастику. Вот как зарядочка, пока вы кушаете <laughs> и слушаете. Да, кисти обязательно, ручки погреть. Сколько разив? Кому Минимум. как комфортно. Угу, тобто, немає То есть, да, вы можете сделать сейчас 5 через полчаса десять через 15, вы можете это делать даже на тобто работе. То есть этот комплекс не обязательно делать один раз, например, на добу, годину, а хвилин 40. Можно это делать в перерыве. Порционно, да. Сколько вам позволяет время, ваше здоровье. Главное, чтобы вы были в комфорте сами с собой. Чи правда я читала таке знову ж таки інтернет, це таке у нас джерело, яке треба обов'язково перевіряти. Там було сказано, що одній жінці, і це не перший випадок, перший був в Україні, про те, що вона не могла довго завагітніти, і коли почала займатися цим видом танцю, це чудо здійснилося. Чим це можна пояснити і чи це правда? Да, так, є такі случаї, насамперед, це не панацея. не панацея. но э, за счет того, что э, постоянная работа таза у нас происходит кровообращение, опять же наши женские органы начинают наполняться кислородом. Если у данного человека была проблема именно с этим, тогда действительно поможет. Если э, как бы у, у врачей нет каких-то других показателей. Мария, что бы вы порадовали тем женщинам и, ну, в принципе, и человекам, которые хотят заниматься этим видом деятельности, ви что бы вы им порадовали в первую очередь? На что обратить внимание? Как выбрать и правильно тренера? На что самое? Uh, в первую очередь, если вы хотите заниматься, конечно же, это только ваше желание. Насколько вы будете гореть и хотеть? настолько быстро вы начнете заниматься и расти над собой лично для себя и, наверное, для вашего окружения тоже это будет приятно, потому что вы будете меняться в лучшую сторону. Это всегда положительно и позитивно действует. Что касается преподавателей в городе Киеве, я не буду не рекламировать ни себя, ни других преподавателей. Дело в том, что каждый ученик он выбирает себе преподавателя лично, сам. E, ваша задача по хоча б по одному уроку побывать везде і знайти e, преподавателя, який вам поможет відкритися. Який підходить да, вам, так? індивідуально. Да, Марія надзвичайно цікаво з вами вести розмову про такий цікавий вид танцю, але на жаль, наш час ефірний обмежений, тому давайте зранку телеглядачам щось побажаємо оптимістичного. E, я могу вам пожелать замечательного утра, вкусного чая, крепкого кофе, улыбок. Посмотрите за окошко, даже если там хмуро и пасмурно, в любом случае где-то там есть солнышко. Поэтому живите так, как вам подсказывает эта душа, радуйте себя, окружающих. И по возможности дарите себе радость какими-то минимальными вещами, которые доставляют вам удовольствие. Щиро дякую, приєднуюсь до всіх ваших побажань. Бачите, шановні глядачі, яких гарних гостей ми запрошуємо до нас до студії. Я нагадаю, що сьогодні у нас була Токарева Марія, ведуча танцівниця стилю Трайбл в Україні. А вам я хочу побажати, щоб ви долучалися до різного роду танців, до різного роду культур, займалися якимось хобі, щоб у вас була улюблена справа, щоб весь той час, який ви можете відволіктися від роботи, щоб ви були зайняті тим, що що вам до душі, до серця, але обов'язково пам'ятали, що зранку варто вімкнути телевізор і бути зрану вранці. Адже саме ми готуємо для вас найцікавіше. Рухаємось далі.